действительно это вау, и это вау остается в его сердце, этот посыл остается в его сердце. Подытожить это, друзья, хотел вам сказать, ну, я уже сказал самую главную часть, у меня очень много чего говорить. если как бы, мы можем продолжить с вами как-то беседу, мои контактные данные, если, смотрите, я бы был рад я открыт. Моя цель, я преследую такую цель, что я должен обучать. И то, чему я научился сам, я должен делиться этими знаниями с другими. Я бы рад вам ну, в итоге передавать эти знания. А, на протяжении года а, мы можем с вами, найдите меня в ВКонтакте. ВКонтакте, а, в админах Манифеста, а, чтобы не искать, вы можете найти меня. А, запишите мой номер телефона, если кому-то это нужно. Я постараюсь всячески проконсультировать или где-то помочь в вопросе того, как вам это организовать. Потому что много моментов я сейчас не могу сказать. Ну, у меня ограниченное время. 0.63, если кто записывает. 0.63, 146, 29, 88. 0.63, 146, 29, 88. Меня зовут Валентин Старшевой. Ну, на этом, наверное, мы сейчас помолимся, закончим. Я хочу, друзья, оставить в вашем сердце вот этот вот вопрос и призыв. А, готовы ли вы служить в этом? И, возможно, вы знаете, где-то талант еще есть в вашей церкви, которые могут раскрыться для Христа вот этим вот. И которые могут делать крутые видеоролики, за которые можно будет ну, презентовать и а показать о том, что церковь это есть ну, то место, где Бог спасает людей. Есть еще одна работа, которая у нас есть, но я не знаю, захотите, я вам покажу, кто не захочет, тут, вот, ну, конечно, может. Но... Давайте помолимся. Тогда. Спасибо вам всем за то, что посетили этот семинар. Мне было приятно придавать какие-то знания. Потому что когда даришь, ты видишь и не хочется отдавать, и видишь, люди, которые не супер в большом количестве, когда приходят и слушают, и где-то хотят что-то менять в своих церквях, и делать сильнее это. Оно касается сердца, очень приятно. Давайте помолимся. Отец Небесный, дорогой Господь, Боже, мы благодарны Тебе за то, что Ты благословил нас этим временем на семинаре. Боже, я благодарю Тебя да, за то, что Ты даровал мне честь, Боже, сегодня говорить это небольшое слово для людей. Господь. Боже, благослови каждого слушающего, кто сегодня слушал эту информацию. Отец, я очень надеюсь, что где-то в сердце человека будет это, останется это семя Божие, семя Божие того, что это Евангелие способно, может быть проповедовано через видео. Боже, я прошу Тебя, благослови каждого человека, который слушал это. Благослови, пожалуйста, чтобы количество этих людей увеличилось постоянно, Боже чтобы а, те люди, которые открывают себе этот талант, чтобы они находились отец. И пускай это семя Божие, то маленькое семя, которое было сегодня посеяно, пускай оно останется в сердцах людей, Господи. Если оно то есть твоя воля, и таланты, которые ты даешь людям, и желание, и огонь сердца, пусть оно будет реализовано. Дорогой Небесный Отец, благослови. Благослови, пожалуйста, каждого, кто сейчас, сегодня здесь есть, Боже. Пускай оно развивается в том служении, в котором Бог ты открываешь, чтобы эти люди работали. Спасибо тебе за это время, за время семинара, Боже. Пускай имя Твое будет прославлено через наши таланты и говорит, Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Yeah. Uh, вы можете, наверное, задаваться. Один момент я расскажу. Друзья, uh, вы, я так понял, оставляли там некие свои контактные данные. Да? А если у вас есть некий опыт в монтаже съемки, я этого не спросил в вначале, забыл, если у вас опыт есть в съемки в монтаже в чем-либо, связанном с, видеопродакшем, пожалуйста, дайте мне об этом знать. Сейчас в Союзе КВЕ очень большая нужда в этом. Потому что нужно монтажить видео, нужно его делать, доводить до ума. И как я это понимаю? Нужны люди. О, спасибо вам большое. Все. Muito